Привет, привет, с вами Алена, и сегодня у нас немножко необычный случай. Ко мне пришла девушка, которая не делала маникюр 8 лет, и пришла она с таким интересным запросом. Ей нужны были только ее натуральные ногти, и сегодня мы будем чинить вот такие вот поломыши, которые пришли ко мне заклеенные пластырем. И, честно говоря, там и спасать-то особо нечего, но клиентский запрос вещь серьезная, поэтому будем действовать в условиях дано. Вот то, что нам есть, то и будем спасать. Смотрите, какие глубокие, огромные трещины. И сегодня я буду проверять один очень интересный лайфхак, который я увидела у другого блогера в Инстаграме. Зовут Катя Туркеева. Я думаю, что многие из вас ее знают. В общем, она любит чинить такие трещины ворсинками. Поэтому совсем скоро мы попробуем повторить ее опыт. Честно говоря, я так никогда не делала, но подумала, почему бы и нет. Хотя здесь можно и акригелем, и мультиформами, и каким-нибудь шелком, в общем, всем чем угодно. Но наша цель просто заармировать эти трещины, чтобы они не пошли дальше. А для этого перво-наперво я сначала срезаю уголочки, для того, чтобы вот эту вот часть, которая идет внахлёст, она нам не мешала, потому что нам нужно будет под трещину туда залить жидкий материал. В общем, убрали все, что нам может мешать. Дальше приступаем к кутикуле, отодвигаем ее пушером. Еще раз повторяю, маникюр делался в последний раз 8 лет назад на свадьбу. И с тех пор с ногтями не происходило ровным счетом ничего. Форма немного трапециевидная, поэтому будем ее менять на овальную. Не вижу смысла здесь делать квадраты. Опять-таки натуральный ноготь, квадрат. Вещи, на мой взгляд, не очень совместимые, если идет речь о натуральных ногтях, если мы не собираемся ничего там укреплять акригелем или еще каким-то материалом, если мы не будем выпиливать. В общем, там шансов нет, поэтому будут у нас овальные ногти. А пока мы стандартненько зачищаем птеригий, кутикулу, сейчас будем делать срез и всякое такое. Я, как всегда, глубоко не лезу, я все больше и больше все-таки прихожу к этой мысли, что не нужно делать прям такой уж сильно глубокий маникюр, если ты, не совсем уверен. Не то чтобы не совсем уверен в себе, да, но, во-первых, если новый клиент и если давно не было маникюра, где там что и как ты не знаешь, то есть если ты не знаешь эти руки, не надо лезть сильно глубоко. Потом, к сожалению, я сталкиваюсь очень часто у себя в директе, вы мне присылаете фото и сообщения там, где, есть травмы от не совсем правильного маникюра, а есть травмы от попыток сделать вот так же глубоко, как видели в интернете, как на видео, как на фоточках и так далее. Поэтому не уверен, лучше не лезь. На самом деле покрытие в стык, как правило, чаще всего достаточно. Ведь не нужно забывать, что кутикула, она все-таки несет защитную функцию. Она защищает наш ноготь и вот этот карман, который все истошно вскрывают, от того, чтобы туда попадала грязь. Это нужно понимать и знать. Сейчас отвлекусь немножечко. Вот я беру безворсовую салфетку и отделяю от нее ворсинки. В общем, вот эту тряпочку. Так делает Катя Туркеева, и я решила этот самый опыт повторить. Нужно ее вот так вот распотрошить, не побоюсь этого слова. И потом на влажную базу нам нужно будет ее поставить туда, эту ваточку, эту ворсиночку, пропитать материалом и, собственно говоря, отправить на просушку. Для чего это все делать? Это делается для того, чтобы создался такой эффект армирования. То есть, в принципе, и другой материал бы подошел, но вроде как вот эти ворсинки работают намного лучше. Сейчас, кстати говоря, есть и такие гели со всякими ворсинками, и со стекловолокном, и с каким-нибудь файберглассом, и еще с какой-нибудь штуковиной. В общем, много всего придумали. У нее же самый простой вариант, когда у тебя под рукой нет ничего, а клиенту вынь да положь натуральные ногти, а у тебя даже материала толком нет твердого. Вот такой вот способ вполне можно использовать. Это, знаете, из серии ремонт чайным пакетиком. И такое вполне бывает. Но почему бы и нет? Сейчас видели, да, наверное, дошираком стулья ремонтируют, семечками огурцы, я не знаю, всякую такую ерундистику делают. В общем, лайфхак вполне рабочий. Хотя по мне показалось, что
Ну, немножко муторно, вот эти вот волося торчат в разные стороны, как ты их там сидишь, утрамбовываешь. Но мне было бы быстрее это сделать полигелем. Но, опять-таки, если вдруг обстоятельства сложились так, что по какой-то непонятной мне причине не оказалось ни того, ни другого, то да, можно. И еще в процессе опила немножко эти ворсинки начинают торчать. Но, тем не менее, мы справились, и я считаю, что если ты компетентный мастер, то ты чем угодно сделаешь. Маникюр, ремонт и так далее. Ну, в общем, вот, мы сделали. Немножко потрепалась кутикула, поэтому чуть-чуть ее дорабатываем. И хочу сказать, что кутикула не буйная, она не была налипшая, но все-таки так получилось, что ну, мне вот чувствуется, что она такая еще живенькая и нежная, и немного не готовая к таким манипуляциям, поэтому не глубоко и не сильно я с ней работала. Вот. После того, как ногти у нас доделаны, закончены, форму мы поменяли, дальше, после нанесения прозрачной подложки, приступаем к выравниванию базой. У меня камуфляж от Black, вот такой красивый цвет, по-моему, он называется персик, если я ничего не путаю, а может и другой, слушайте, не помню даже, какой взяла, если честно. У меня их там в работе несколько оттенков. Ну, в общем, приятный камуфляж, легко выкладывается, выравнивается, никаких вопросов у меня к нему нет. Но больше всего из этой серии мне все-таки нравится розовенький, такой розово-молочный, тот цвет, который я вот Шуре как раз-таки делала. И дальше я беру новые оттеночки ньютонов, выбираю, ну, практически произвольно, наверное, цвета, которые мне захотелось. Вот такая вот кучка у меня вышла. И будем рисовать такие цветочки, лепесточки, которые рисовать-то не нужно. У меня кисть-лепесток, обычно она используется для лепки гель-пластилином, но я ее выбрала для того, чтобы сделать мазки. Тут все элементарно, тяп-ляп, мажем, красим, мажем, сушим каждый цвет отдельно, набираем по несколько оттенков на кисть и просто это все дело наляпываем. И дизайн, на самом деле, родился не случайно. Дело в том, что я заказала себе на Алишке чехол для телефона, и в конце я его покажу. В общем, его только привезли, я смотрела на него и поняла, что вот прям хочется что-то такое вот повторить. И поэтому у нас получилось вот нечто подобное. Честно говоря, такие цветочки-мазюкалки мне очень нравится рисовать. Я это периодически делаю, потому что, ну, ты, в принципе, не думаешь, когда это делаешь, осуществляешь рисунок в очень произвольном порядке. Я не сильно пыталась повторить то, что было на чехле, просто хотелось передать немножко настроения и цветовую гамму. И главное, что чем они небрежнее и нелепее, эти цветочки, тем, ну, на мой взгляд, интереснее получается дизайн. По идее, все, что не наляпай, все будет смотреться круто. И в конкретно данном случае было бы еще очень здорово под матовый топ. Но мы не рискнули, потому что будет пачкаться. И, кстати говоря, вот чехольчик, который сейчас у меня на телефоне, мне кажется, очень круто все это дело сочетается. В общем, всем весны, она наконец-то пришла. И пока-пока.